Всем здравствуйте. Так, вскрыли 1221, сняли головку, был стук. Хуя там выбило, ебать, не хуйня. Ебашили клапана по поршням. Сейчас снимем эту головку, посмотрим. Стук вверху был, внизу не было, не слышно было. Вот такие вот дела. Посмотрим головку. Смотри, вот эти вон все это, а он черный там. Наверное, как он не работал. Он не работал, он видно, что не работал. Ведь если он работал, этот нихуя не работал. Он видно, что он не работал. Угу. Эти вот работали, а этот не работал. Еще в чем причина? Сейчас вскроем поддон. Посмотрим, что еще в поддоне. Вот видно, как клапана ебашили. Прям жестко.